Всем хай! Розыгрыш будет 4 октября. Ну и я там разыграю уже не обычную белку, а инвертед. Такая вот инвертед космическую белку. Ну и 1 миллиард, конечно. И пишите под этим видео ники. И еще я оставлю в комментариях ссылку под свой телеграм-канал. Второе место, конечно, будет Трицератопс и 1 миллиард. И вот такой вот медведь и 1 миллиард. Вот такой вот гигантский гризли медведь. Ладно, всем пока-пока.